Итак, ребят, всем привет. Hyundai Greta. Пробег 168. Расход сейчас весенний 8,9. Хотел поделиться своей историей. Начала скрипеть то ли дверная карта, то ли стойка центральная вот эта пластиковая во время движения. На остановленную машину начинает дергать, вроде все нормально. Во время движения скрипит. Еду, открываю дверь, вот так вот с приоткрытой дверью еду, скрип перестает. Ну, сделал вывод, что это передняя дверь, передняя карта. Много было вариантов всяких. Смотрел на ютубе, как это все, кто-то снимает обшивку полностью, переделывает. Сняли, поставили, вроде скрип пропадает, кто-то смазывает. Я решил по простому пути пойти, купил вот такую силиконовую смазку обычную, самую дешевую, 115 рублей. И залил, получается, вот в эти стыки. Вот в эти стыки и сразу микрофиброй протирал. Сюда залил по этим стыкам. Еще в Гретах, говорят, скрипят ручки. Вот слушайте. Такой скрип. Может, у кого пробеги поменьше нету, у меня пробег 168, у меня появился такой скрип. Залил. Сюда тоже силиконом. Вот здесь вот соединение. Сюда, получается, пролил. И с другой стороны пролил. Микрофиброй вытер. Здесь уже такого скрипа нету, как там. Надо сильно нажимать. То есть вот, нормально. А здесь еще не проливал. Здесь уже скрип есть. Сейчас тоже пролью. Значит, что у меня? Скрип у меня прошел. Отделался легким испугом. Вот эти соединения силиконом пролил. Вот эти соединения пролил. Вот это. И вот здесь вот чуть-чуть отогнул, пролил. И все, скрип пропал. Кому поможет, попробуйте. Цена вопроса 115 рублей.